И здесь вот сразу видно первый клапан с толстой шайбой. Он очень и очень сильно заглублен. Он сторцованный, но этого мало. Сейчас мы откроем здесь, рассухарим и посмотрим интересную тему. Я примерно понимаю, что здесь сделано. Вот. Сейчас еще проверим постель именно на искривление. Так, вот здесь вот так вот болтается вал. Сейчас мы его перевернем. Посмотрим, что он здесь. Постель кривая. Сейчас посмотрим на выхлопе. Так, вот здесь тоже ложим. Здесь, если смотреть, переворачиваем. Вот здесь можно по этой шейке смотреть или сюда вот. Это, возможно, есть причина, почему прихватило вот эту шейку. Слабое давление в двигателе, возможно. На горячую там пропадает, все работает на сухую практически. Значит, здесь по клапанам все сторцовано. И шайбы стоят тонкие. Сейчас все покажем. По, значит, по таблице. Сейчас проверим мы герметичность. Сейчас проверяем. Значит, первый закрываем там подсвечку, отверстие и прижимаем. Здесь все на масле. Вот цилиндр практически не работал по впуску. Второй цилиндр совсем не работал по впуску. Третий цилиндр. Смотрим. Ну, третий работал. Именно впуск. Еще не знаем по выхлопу. И здесь, скорее всего, все на масле. Так, смотрим дальше. Четвертый. Четвертый, ну, так себе. Смотрим первый. Ну, так себе. Второй не работает. Третий вообще не работает. Четвертый вообще не работает. Где работает впуск, там вообще не работает выпуск. Смотрим по фаскам. В принципе, первое. Неплохо. Ну, тут фаска отличается, конечно. Ну, неплохо. То есть, смотря как неплохо. Если это ремонтировалось совсем недавно, ну, я думаю, тут просто подтерли немного, если в лучшем случае, то неплохо. Что там говорить? Не вижу тут управляшки, скорее всего. Ну вот по... Здесь все заторцовано просто в хлам. Все торцовано. Управляшки. Померим, посмотрим. Ну, я думаю, здесь они будут выше допуска. Значит, вот здесь клапана повреждены. Вот повреждения. Стержень как раз в месте, где работает колпачок.
Это уже повреждения. Вот они. Здесь все обмотано. Так, тут момент следующий. Это у нас спуск. Вот, смотрим. Стержень подкаливали, видать, нарезали здесь канавку, или вытачивали ее, или нарезали ниже. Верх обработанный. И здесь стержень синий. Вот. Я думаю, сейчас видно будет, если видно. Сверх обработанный. Канавка здесь нарезана ниже. Значит, вот видно здесь крапинки. Либо подваривали сюда, либо подваривали, перерезали фаску и подваривали кончик. То есть тут мудрили это, короче, по полной программе. Вот этот интересный клапан. Сейчас мы его посмотрим. Потому что он явно ниже клапана соседнего, но тарелка у него так по направляшке тут есть беда. Сейчас мы посмотрим, что здесь. Здесь перерезано. Сейчас, секунду. Здесь перерезана канавка ниже. Переточена ниже канавка. Сейчас я возьму клапан, и мы померим его. Так, ну даже соседний. Тут, походу, везде. Ну, то есть вот это вот неродная канавка тоже. Сейчас я поставлю по местам, потом покажу. Тут понятно, здесь ничего не работало. Следующий момент. Тоже сторцованный клапан. Так, ладно, сейчас мы посмотрим. Это клапан дубликатный. Вот этот клапан. И вот у него видно фаску. Сейчас вот берем. Так, смотрим следующий. Уже просаженная очень сильно. Очень сильно. Тут седло уже прирезать не получится. Вот здесь тоже перерезано. Так, сейчас берем клапан. Видно, что
Вот на верхнем перерезанная ласка, нижние края острые у нее, а тут они вот такие вот.